Вот оно горит, кладбище. Служба спасения сказала, что это плановый выжиг травы. Ну какой же это плановый выжиг травы, когда горит кладбище, и весь дым, весь пепел летит на людей, на детей. Люди сушат одежду. Весь пепел летит на одежду тоже. Белье. Кто за это ответит? Почему такая ситуация произошла в Бутурлиновке? Кладбище горит. Дышать уже... Уже дышать тяжело, и глаза слезятся. Не буду показывать свои глаза, но тяжело, да. Тяжело смотреть уже вдаль. Да и не только вдаль, но и вообще тяжело смотреть. Вот. Я не знаю, как-то предпринимайте какие-то действия по отношению к этим поджигателям, выжигателям. Кто там этим всем заведует? Мы не хотим дышать этим смрадом. Ужас какой-то. Да? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Там что робится? Пожар.